Виктория, вставай. Достаю я, мам. Скоро такси приедет, а ты даже не оделась, не почистила зубы. Да стою я уже, стою. Наконец-то встала уже. Пойдем. Девочки, пойдемте. Так, иду я, иду. Баканя, садись. Сажусь. Виктория, садись. Садись. Сажусь я, мама, сажусь. Мам, пап, догоняйте. Дорогой, не сердись, иди. Иду я. Садись, дочка. Ой, это не наши места. Ой, наши вот здесь места. Блин, девочки, спасибо, чтобы мне напомнили. Ага. А что нас наругали? Дорогая, садись, я уже устал ждать. Сажусь, сажусь. Привет, как тебя зовут? Я Никита. Я Виктория. Да уж, вот мне всегда не везет, потому что когда я сажусь с каким-то незнакомцем или стариком рядом, на меня всегда чихают и кашляют.
Сынок, иди сюда. Сестричка, иди сюда. Вовочка, ты собираешься садиться? Мам, я хочу в окно. Садись. Мама, я не хочу на колени. Садись. Сажусь. Сажусь я. Уважаемые посетители, сегодня сейчас самолет взлетает. Дорогая, когда еду понесут? Скоро, дорогой, не сердись. Что вам? Можно мне, пожалуйста? Вот это растение обожаю. Угу. А вам? Я не хочу, я и так уже поела. Я тоже. А вам? Что? Нам ничего, мы уже покушали. Не надо нам еды ужасной. А вам? А можно мне, пожалуйста, мясо? Или курицу? Но у нас есть мясо и курица. Но мяса у нас нету. Что? Как вы посмеете? Это моя еда. А ну-ка принесите. Простите, но не могу я. Хотите сестру позову? Позовите ее немедленно. Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вы не позволите, что курицы здесь нету и мяса? Курица есть. Но курицу я не люблю, я мясо люблю. Извините. Ха. Шлюха, господи, она. Папа, что это такое? Это по-немецки нюхать. А чего нюхать? Мясо или сахар. Что это такое, гадости говоришь, дорогой? Это по-немецки сахар. Я умею говорить по-немецки. А по-немецки мама. Мама. А, понятно. Мама, ты салфетку, у меня нос заложен. Да, на. Не везет мне.
Внимание, пассажиры, оденьте жилеты. Самолет дергается, потому что его весь предметы отваливаются. А еще не грустите. Я знаю, падайте в речку, потому что падаете на море и плывете на жилетах. Кто не умеет плавать, ничего, жилет плавает. Молодой человек, не говорите так забыла. Про это, где там она хотела вам дать еду, а вы не хотели. Курица уже пошла растрепанная. Так, а ну-ка немедленно прекратите так с ней разговаривать. А вот еще петух растрепанный. Так, как вы смеете со мной так разговаривать? Что это? Самолет дергается.